Добрый вечер. Добрый вечер. И я хочу вам представить у нас в гостях. Учитель истории, школы номер 209, Самаруков Валентин Владимирович. Очень приятно. Здравствуйте, учитель. Здравствуйте, здравствуйте, учитель. Да, и мне очень приятно, что вы у нас у нашего камина. Смотрите, какой он злобой и Ну я уже с вами он, как он как бы, вывел какие-то интервью к американскому президенту. Да, спасибо. Ну такая, да, такая перспектива, ну Американского? А у вас интересная перспектива Нет, просто наш президент ассоциируется с елкой, а вот американская скаминка, поэтому сразу Да. Вот, кстати, сразу про американского президента. Как вы считаете, вот вдруг такой вопрос, сразу возьмет, как вы считаете, почему такое большое количество школьников мечтает о и не уже? Я бы не сказал, что такое большое количество школьников. Может быть, когда-то это и было, может быть, когда-то это было, но такая была, это были мечты, мечты не более чем. А сейчас достаточно большое количество ребят, которые собираются жить в России. Я не могу сказать, что это не, не много количество опросов. То есть они собираются жить в России, они собираются зарабатывать в России. И уехать в Америку, это может быть как бы, иногда ну, попытка даже не уехать в Америку, а познакомиться с другим образом жизни, с другой политической системой. То есть Я... все-таки идет все в эту сторону, не, не уезды из... Ознакомление, ознакомление. Не более чем, да. Это... Вопрос. Вот скажите такой взгляд изнутри. Сейчас патриотизм, вот какая-то гражданская позиция в детях растет или нет? Ну, смотря что подразумевается, да? Как говорит такие же ученые-историки, на да, так, надо обнаться в То есть если мы... Слово «патриотизм» — это слово, которое долго да. из нашего лексикона тщательно было. Да. Было То, было -то. Да. Было -то. То есть у нас цитировали... Чиадаев, по патриотизм это последний, последний, предыдущий, вот эти, воровая, это слова это из этого из контекста. Мы можем, конечно, вспомнить, кто его пушкин выразил, э, известная тоже эта история. И э, Чиадаев вот как раз, например, один из самых истинных пострадавших в нашем отечестве. Мало кто почему-то помнит эту фразу, но не помнит его жизнь. Чиадаев это был крик души, крик совести так сказать. Поэтому если мы возьмем именно крик души и желание делать отечество хорошо и благоприятно, я думаю, что у нас очень много ребят, молодых, которых можно назвать патриотами своего Но Другая была проблема, что если, например, это мы кроме патриотизма как констатации политического строя, вот, например, на полу -то сейчас, нет, не тогда говорю, нет. Вот нет, мы не говорим именно то, о чем вы сказали. Нет, в таком случае, конечно, я вот еще раз оговоримся, это безусловно. Я не могу сказать, что вот у нас есть дети, ну, они сейчас, конечно, разные, да. они очень разные, но у них, во всяком деле, я не могу сказать, что это поколение мужчин, стремится к совершению, это не героическое поколение, это поколение людей. Но не в том смысле слова, как мы его, конечно, понимаем. Это потребители того, что они знают, что хотят. Они понимают это гораздо лучше, чем я, например. То есть я конечно, школу в 1992 году, назвал Советского Союза, Совет, называли Российской Федерации. Куда же нам плыть, мы вообще просто лично я не знал. У меня был полный разум в голове, и ну, как бы выпало очень сайте, в этом, в Что касается этих ребят, они просто более конкретные. Они практичны. Да. У них меньше, они слишком даже практичны. От этого они конечно пострадают вот, в этом, Так вот же, а как сделать так, чтобы в их практичность добавить то самое, знаете, как большое сердце, стремление к альтруизму? Когда у нас уже понятия альтруизм войдет в жизнь? А вот это как бы хороший вопрос, мне задаете как провод Бога вопрос, вот это хороший. Если моя точка зрения, то я думаю, что может быть когда любовь появится. То есть они не любят. Они не любят себя, они не любят родителей, они любят учителей. Ну, если взять практическую точку зрения, родители были на работе, они спасали семью, они пытались выплатиться. Вспомните, пожалуйста, хотя бы откроем журнал, там есть последняя страница, там состав семьи. И что мы говорим с вами? Половина семей, мамочки, которые воспитывали сына, дочку одна, она его вытащила, она дотянула, она молодец. Но вот мама пока боролась за выживание, она не смогла отдать ребенка. Сделала какой-то нравственный... Да, by... Но это была борьба за выживание, и это, конечно, а... и это трагедия. Сразу, вот сразу. Что делать? Что делать? Хороший вопрос. Как спасать или что делать? Что делать? Конкретно, что, нам нет, что делать? делать? Хороший момент, давайте пытаемся подумать, что нам делать. Ну, во-первых, можно будет вот здесь исполнить мою роль, как у не социальность, статус учителя. Может быть, здесь есть шанс учителям, в какой степени. Во всяком случае, поколение у нас еще достаточно такого переходного периода, многие застали старые времена, какие бы они ни были, но что идеология. Я в 70 х училась. Да. да. Была. была. Идеология. Есть, я, я учился во второй по 80 -х. Уже гораздо меньше. Было. Но была идеология, да, конечно, но при этом уже говорилось, что я доброму вечному душе, и я не думаю, что это уж совсем плохо. Да, и без идеологии как-то сложновато. Да если вспомнить слово идеи, да? да. Но как можно жить без идеи, как можно жить без любви, как можно жить без преданности, как можно жить без чести. И в этом отношении наши учителя, как не я коллег в виду, потрясающие люди, которых я постоянно общаюсь, как они постоянно вижу, они, вот знаете, хотите верьте, хотите нет, многие из них действительно управляют такие ситуации. Верю, верю. Вот. Поэтому и не согласна ситуации, я недавно посмотрела программу канала Культура, говорят этом случае это все-таки массовая профессия, и говорят о жуткой деградации вот, Значит, жучая же а, деградация, мы... никто ничего не хочет делать, без копейки ничего не сделать, знаете, это жуткие вещи. Бывает. Здесь нужно, знаете, разделить вопрос на две категории. Первая категория, что семейный бюджет, начнем с этого. четырех в России где-то примерно. Значит, если мы не найдем среди них вот какого-то непонятного странного существа, ну, это будет вопреки законной статистики. Но говорят, что как раз непонятные странные существа, вот те самые звездочки, о которых мы говорим, mm -hmm. которые готовы что-то изменить. Не согласен, не согласен. Ну, можно, конечно, рассмотреть как факт, факт девиации, что они уже на общем не уделяются. На самом деле, э -э нет, нет, Очень много, очень много учителей, которые они, например, сейчас как бы они пошли немножко другим путем. Кто-то замыкается в рамках своего класса. Не вот, вот. на рамке, то есть на рамку своего класса закрывается кабинет. И вот этот момент, он царь и Бог, и он пытается что-то сделать, пытается донести. И могу сказать, что во всяком случае это заставляет многих ребят задуматься. Это уже прекрасно. Это прекрасно. Владимирович, тогда вот сразу вопрос. Как сделать, чтобы вот учителя не замыкались на рамках класса, а все-таки объединялись, потому что объединившись можно сделать многое, и изменить то можно многое. Изменить можно многое, но если взять организационно, то зависит от того, конечно, от а, Тут а, эта позиция может быть самой школы. Начнем с этого, будем что не Директора сейчас наш, наш директоров по власти У них хозяйство, он держит огромное здание, у него денежные потоки, он, он ремонт, будет такой кошмар незнакомый. Вот, значит, получается, он физически не может дойти до каких-то дел. Отсюда бывает начальство, у вот нас получается процессы бесплатные, исходя из этого. Но если по большому счету, если по большому счету, надо вводить в дело, по, по большому счету, э -э пост, например, коммерческого директора то есть который бы занимался. Вот, а вот. Да. Или, например, повысить мой зарплат. То есть назвать его коммерческим директором школы, в это стоит они всегда занимают что, как, откуда, почему. И вот этот вопрос это вот, в этом право Чтобы директор это был именно не хозяйственный, а как педагог. Как, ну, как сухомлицкий, понимаем, опять же. Он макарин. да, Макаренко. Ну, Сухомлинский все-таки и больше. И вот получается, если именно мы увидим Сухомлинский, по школе, да. то тогда и учителя выйдут на просторы. Потому что здесь еще раз говорю, забывайте, она просто не дает. Школа ты должен заходишь в 9 часов, начинается должен заканчивается а потом вижу на надо, надо же да. сохранить себя, свою позицию, высокую планку. Да, конечно, не очень не спускать. Если мы как только учитель пускает планку, там затратил. достаточно одного, вот я в этом уверен, уже и опыт жизненный, определенный стаж, достаточно большой mm -hmm. в Если учитель, хотя бы один, начнет самого себя и поставить себе высокий план, тогда вокруг него начинают путиться дети, вокруг него начинают подтягиваться другие коллеги, которые видят в определенного неформального лидера, своих, так сказать... Подобных? Да. Притягивают Абсолютно верно. И поверьте мне, в таком случае уже и воли, система, она можно изменить только изнутри. Вот тогда система будет меняться. Поэтому, э, ну, мне еще приятно сделать по дороже делать. То есть начни с самого себя. Дорогие друзья, кто слушает сейчас наше интервью, вы слышали? То есть мы можем изменить все в лучшую сторону, начиная с самого себя.